русского и еврейского. Мне душа в одном флаконе грешного и библейского, синего с красным на белом фоне, вечного и скоротечного, сумрачного и веселого, в чем-то всегда беспечного, в чем-то потерянно квёрдо, пьющего и не пьющего, доброго и жестокого, в мягкий диван расплющенного, под слеповато оком, вымучен прилагатель, рифма еле подобрана, наклонена сослагательно, но не уронена в гроб она. Если бы, так обысли, знать, где лет 10 выбросить, замыслы все же вывезли, жалко выбросить. Стоит ли упираться мне, сопротивляться вечности? Будут ли операции, или уйду в беспечности? Стану сколько легче я, буду лежать красиво ли, что мне наводит певчий? Только бы не фальшивее, только бы не слава блудили, имя мое, дела мои, редакционные пудели и ресторанные лаки. Впрочем, какая разница, выдохнуты не пенится, вечно не разорваться, главное не изменится. Красная пятиконечная, синяя шестиугольная, горькой судьбой повенчанная, нитью в ушко иголкой. Красная пятиконечная, синяя шестиугольная, горькой судьбой повенчанная, нитью в ушко иголкой.